даже не интересно. Ну, держись покрепче, болтать сейчас будет. Нет, так ты тут идешь. Илюха, полезем? Охотничья стоит. А ты, зараза, не развернулся. Опа! Так, слезь на всякий случай. Садись, садись. Бедный Серега. Оба! Слазь, друг, туда. Сейчас уже полегче будет. А ты, зараза, слезь. На всякий случай. Надо сейчас кувыркнуть тебя.
Вот, отойди. Вы проезжаете, мы последними. Сейчас. Илья, ты где? Вперед или назад? Давай ты назад, а я сзади. Поедешь вперед. Ну да, мы же друг. Очки не одеты у меня. А тут опять сидит. Ну, в грязь полезешь. Вон. Да поехали. Давай туда. Сюда. И вон на кочку туда. Туда в колею не бери, заваливает на бок. А я вот здесь проехал. Да, ну давай. Ай, kur tas aizvalst pa studentu trasi. О, блядь. Ёхай, А тут он не пролезет или проедет. Видел? Проедет, там легче проехать. Это легкий участок. Сейчас еще тут ему пролезть. Сейчас его тут еще протянет. Nu, pa kur es esmu vieglāko students trasi? Nu tad brauciet, jau taisni, tad zini ceļu. Taisni ārā. Un tagad jau es izbraukšu ar ārā, ko tad? Lai nestāvēt. Uz to? Uz to?
Ну как? Всё нормально, хоть не скучно. Этого долго, этот будет все время сидеть так. Поменьше, Слушай, чем этого. я уже Ваш разделся. падик, наверное, полегче нашего, правильно? Какой? Ваш, нет? Ну, тоже 300 с лишним килограмм. Давайте полегче, хорошо, чуть что, можно его это самое Какой? тащить. Ну, вот такие, поменьше. Так это тоже такой же. Ну, такой же, Да? мне кажется, такие. Хочу передать привет. Илюха, давай привет передадим. Камера снимает. Да нормально, нормально. Да. Привет, камера. Да. С нами джип. Который вечно застреет, даже неинтересно Вот этот. ездить. Этот нормальный джип. Вот, так что привет из Огрских лесов. Грейте суп, скоро приедем. Может быть. Да. А у него блокировки полной нету напереда, что ли? Сейчас посмотрим. Хорошо. Видишь, если он остановился зря, Серега стоял, то монстр порнался, ему опять тянулся. Ну, вот, Павел, и уехали. О, впереди опять грязюка. Надо сказать, тогда, потом посмотрим. Джип еще этот грузак и тут стоять будет. Побежать и переехать, не пойму. Яму кругом. Я карту смотрю примерно, где мы есть. Опять похоже сделать. Нормально, Серега, когда ты попал? Нет, на квадриках только ее лучше, не надо ждать, а вот это сейчас всю дорогу пойдет опять на лебедке. Везде таких дорог машин купить. А? Везде таких.
туда разве поехали? А, да, вот. Так, сейчас пойдем по деревьям. Деревья так никто не проходит. Его надо, если дергаешь, значит пошел. Не остановка. Серега, на бревне не останавливайся, идешь и идешь. Стой, подожди. Давай назад. Надо было сразу туда и все. Стоп. Подожди, подожди, там. Тормоз. Через тормоз все. Нажми на тормоз. А, ерунда. Там смотри, руль вывернут, блядь. Я знаю. Блядь, как это? Кинь. Нашу врубилась. Тормоз жмешь? Да. На Элку ставь. На Элку. Газа большого только не давай. Тормоз включай, тормоз. А он что, без тормоза не врубается? Бля. Тормоз все. Так, ну погнали. Ну, маме, по кругу пойдешь или со мной А поедешь? если мы это самое пойдем? Ну чего, цепляемся? Да. На.
Нормально? Да, в натяг иди. Вот, это позаду. Грязь, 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 грязь. Вот. Да, вот я не полез. Это Туркинская дорога. Бревна на дороге. Сейчас поработаем. Да, видишь, еще какая-то тропа. Вот еще можно ехать, пробиваться.
Серега, не парься, садись и едь, он нормально идет тут. Переедешь? Конечно. О! Серега, ты когда по такой грязи идешь, понижайку врубай, иначе Варя это ремень сожгешь. Для этого понижайка есть для грязи. Опа! Давай не поедем. Я проеду без проблем. Ну, поедешь? А тут по-другому никак. Держись крепче. Ну да. Серега, доедь до сюда, а я пересяду на него. Так ты выберешься хоть. У него есть понижайка. Да он ее не По звуку включает. слышно. Ну вот, стоп. Сейчас можешь слезть? Выбирайтесь. Дай еще вперед чуть-чуть. Дай вперед. Подожди, давай я слезу. Понижайку только вруби. Сейчас селка пониженная стоит. Подожди, тогда не едь, я вперед. вылез. Дай вперед. А, ну так тоже. Ну нормально гребет, здесь не буксует даже. Элементарно, Вася. Я, видишь, я первый раз только по говну на нем езжу, я еще не знаю, как он едет. Нормально идет. Я уже это проехал, он тоже не буксует. Подожди, сейчас опять ехать.
Ты проехала, я лед проломал. Ты тяжелее. Ты там сзади? Опа! Вот это все. Так, выпрыгивай туда. Туда, вон там будет это самое. Не- Ха-ха!
эту не вырвем? Не, свежий трос, только что. О! А, вот, уже не кисло. Только бы сейчас грязью не накрыло. Ты на этот бок перекидывайся. Ну, держись. Вот здесь красиво сейчас поедет. А? Он сейчас красиво поедет.
все равно ж сюда заехали. Ладно, Да, всё, спасибо, счастливо. до Да, следующего. да, давай. Герман, если что, звякнет. Да, счастливо. Visu labu. Давай. Kā mēs divi ar taisnu un ārā.